Всем привет, ребята! Вы попали на мой канал, и сегодня в этом ролике, в этой серии я покажу, как я отдыхаю. Была такая серия только в Грозном, а вчера я приехал на море, в Рамина отель. Здесь очень все круто. Я вам покажу и расскажу, что здесь находится. Ребята, я сейчас вам покажу и расскажу, что здесь находится в Рамине отеле. Пошлите. Вот здесь разные. Это первый бассейн. Бассейн детский. Здесь глубина маленькая. Можно с горки скатиться. Ночью. И все. Вот здесь можно найти. Это можно сесть. Можно участвовать в конкурсе. А теперь я покажу вам бассейн для взрослых, где могут купаться взрослые. Для взрослых. Вот здесь не только бассейн для взрослых, здесь еще бассейн. Спортивная площадка. Ну, не площадка, получается. Как бы качели. Кого? Купаются разные люди. Вот. Здесь, ребята, глубина. Вот здесь, там лесенка, здесь могут еще вот моего роста купаться. А вон там очень глубокая. Там даже могут родители утонуть. Ну вот, ребята, давайте я тоже покажу, как я буду купаться. Я буду купаться в бассейне для взрослых, то есть вот здесь, потому что там я утону. И давайте уже я переоденусь. Ребята, вот я и переоделся, и сейчас я прыгну в бассейн. Давайте.